ветер, да. Ой, конечно. Аба. Так. Да, нам дальше. До гостиницы. Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы приехали в Домбай. Неплохая погода, и мы решили приехать покататься на лыжах. Сейчас будем подниматься на подъемниках вот туда. Но я, конечно, не буду кататься, так как не умею, а будут кататься племянники и внуки. А мне не холодно. Ну что? Не холодно. Сколько Так, градусов? приехала в Домбай или не приехала 0 уже? градусов. 0 градусов. Приехали в Ты где? Домбай. Домбай? Домбай приехали, да. Сейчас будем подниматься на подъемниках вот туда. Вот туда? туда. Пальчик покажи туда. Вот туда, да? Где мой пальчик? Вот он, твой пальчик. Видишь, тут две разных канатки. Покажи. Вот одна спускается, это другая. И там разные уровни. Там, по-моему, 3 уровня есть. Да? На самую высокую можно подняться. Раньше тут были такие одноместные. Садились. Но летом они, наверное, работают где-то. Чуть дальше, наверное, надо пройтись. Или там где-то. Я уже не помню. А вот туда мы не заберемся, была вот на тут ту 100 лет. гору, да? Ну, если там, может быть, вот туда, но там будет туман. А это старая-старая гостиница, еще с советских времен осталась. И она уже не работает. Я помню в детстве эту гостиницу. Старая-старая такая. Советских времен. Да, наследие СССР. Она уже давно Интересное не такое. работает. Да. Вот такая Ну, чтобы красота. ремонт сделать и обустроить ее красиво, да? Ну, конструкция Закрыли. уже старая, наверное, уже все. Так, вон, трамвайчики поехали. Не трамвайчики, домики. Домики. Да, конечно, до Европы далеко. Все такое Убогая. убогое, да. Стоянка Ну, на убогая. Эльбрусе более-менее. Помнишь, мы были Да, лет там пять более назад? цивилизованно, а тут Здесь все такое застройка такая старое. непонятная. Там, Новая, там вот, посмотри, вообще, новая вот гостиница. вообще вон хибара какая стоит. Вон там вот, на фоне этих новых, да? Ну, новые гостиницы Вот какой-то понастроили. вообще Шанхай. Вот Это лыжники, лучше, да. покажи, какие уже идут А, готовые из вон машины. оно. Еле-еле, а тут лед прям. Все в ботинках, это сейчас на этом будет. Маникюр. У тебя надо было такую же одежду одеть. Надо было. Что я не Сейчас оделась? куртки Я уже есть. замерзла. У тебя куртки там есть такие есть. лыжные. Лыжи взяли тебе. Не хочешь на лыжах покататься? Ну тут вообще Я же не кошмар. умею. Ладно, посмотрим, что там дальше будет. Ну, вот там красиво. Вон лесная, видишь? Вот посмотри, как туда Речка. Ну что, Тебе мы Даня поднимаемся. показал, не понял. А, вот сиденья. Мы раньше в летом поднимались когда-то. Да, снега здесь С много. самого верха, да. А почему мы не можем спуститься до Горы. Что может быть лучше гор? еще раз? А там туман на вершине. Ой, ой, ой. Первый уровень. Поедем сейчас дальше, выше, то есть. Ой-ой-ой, какая холодина. Это нас занесло, а? Ой. Посмотри, как высоко. Ой. Вот оттуда мы приехали, ничего не видно вообще. Колотун бабай такой, что сдувает. Вот 3,08, если кому-то видно. Вот мы поднялись. Вот так вот едем. В лицо снег. Вот так вот солнце светит, тепло.
метель, оделись по-летнему, можно сказать. Носика замерзли ножки. Пошли в кафе. Вот, ничего не видно. Вот такая молочная мгла. Пошли кофе пить. Вау. Вот тут. И все сразу в кафе. Открыто. Ну и местная музыка, конечно, колорит. А вон Ленусик своего яка, которого поменяла на музыке, дала, наверное, сюда. А из него сделали чуть-чуть. Еще вот такой медведь есть. Чай, кофе и на лыжную дорожку. Туман, ничего не видно, друзья. Показать ничего не могу. Всем привет, поехали мы сегодня в горы. Вот такая погода, смотрите, все за окном, вообще кошмар. Забрались на самую вершину Домбая, сидим в кафе с племянником. Они поехали на лыжах, а мы вот здесь вот ездим на таких штуках. Отмерзло, все отмерзло, короче. В принципе, не холодно, но ветер дует. Вообще кошмар. Вот молоко просто, вот такое. Ну ничего, так что мы кусочек зимы попробовали. Вот, а тут, в принципе, такое нормальное приключение. Люди тут все на лыжах, сноубордах. Ленусик, вот, это внучатый племянник. Это племянник. Это Ленусик. Это ее попа. Вот. Вот там вот такая кафешка, вот такая. Здесь здесь сразу, здесь рядом выход с этого вот, с этих кресел, да, которые сейчас доставляет, и все сразу в это кафе греются, потому что пока доедешь, представляешь, почти 3 километра ехать на открытой местности, в лицо так дует все, кошмар. Ну, в общем, короче, привет тебе из рая, немножко подмороженного. Ну что, вот я вышел на улицу, пурга продолжается. Вот люди, видишь, подъезжают. И вот так вот, Антоха. Ой, уже час здесь сидим. Мы сидим вот здесь, кафе. Пока племянник, случатый племянник, катается на лыжах. Потому что по-другому здесь не вышло. Потому что мы одели сегодня. Во, вот такая молока. Не знаю, здания видно или нет. Во, а там вообще ничего не видно. Сейчас подойду к краю. О, туалет в очередях. Там вот люди катаются. Вот такая погода. Домбай. На вершине. Но на 3-й нас не хватило. Рейс. 3-й рейс мы не одолели. Не холодно, но ветер. Сильный ветер. В глаза снег сыпет. Туман. Ничего не видно. Абсолютно. Людей очень много. Очень. А вот так вот мы едем обратно. Да это кошмар, друзья. И что Никому не советую. Посмотрите, как там, вот там. Сыпет в глаза. Сейчас покажу, Тём. Сейчас я людей покажу. Я, правда, в очках ничего не вижу. Сейчас попробуем. И вообще экстремальная съемка у нас тут. Потому что мы сидим вот такой в открытой штуке. Ой, мама, не горюй. Слушай, ну вниз лучше, не так ветер дует, не в лицо. Все равно снег сыпет. Короче, замороженные пингвины. Замерзли, Да? плохо оделись, не тепло. Слушай, Честно, едут и я едут, не ты думала, смотри, да. Что будет такой снег. И всем пофигу, что там вообще ничего не видно. А вот обратная дорога. Снег, дождик. И мы возвращаемся из Домбая. Вот поездка была хорошая, экстремальная. Но понравилось, да. Всем привет. В обратном пути нас навигатор повел по какому-то другому пути. Вот мы попали в такое место здесь. Красивый. Я люблю Гумбаши, если не знаешь, что это еще такое. Там черное все. Сейчас что-нибудь скушаем. А это что такое красивое? Волки?
Ну что, хачины накупили. Сейчас будем лопать. С сыром, с мясом. Хачины это... Запах. А что такое хачины у нас? Лепешки такие с сыром и с мясом. Ага. Но это не осетинские пироги, это все другое, да? Ну да. Только не печеные. Лена? И осетинцы, и кабардинцы, О, вон смотри, цвета какие. Ага. ёлки-палки. Ну, такого, Приятно. Кому какой хачин? Мне с мясом.